Жили-были старик со старухой, и пошли они как-то раз в лес северный за черникой. Собирают ягоды, смотрят, бежит к ним какой-то зверь чудной. «Ты кто?» — спрашивает старик. «Я собака, возьмите меня к себе». «Да на кой ты нам нужна?» — рукой машет старуха. «Нам вдвоем-то мудрено прокормиться, а еще ты». «Горемыка, я несчастная!» — заскулила, заплакала собака. «Весь свет обегала, никто меня к себе не берет. Четыре лапы стерла, скоро остальные четыре сотру, а потом и помру». «Не то у тебя 8 лап было?» — спрашивает старик. 8, как есть 8. Раньше все собаки восьминогими были, шибче всех зверей бегали». «А с 4 лапами ты нам вовсе ни к чему», — отвечает старуха. «Головушка моя горькая!» — снова заплакала та. «Последняя собака на всем белом свете! Как и за тру последние лапы, вовсе рот вымрет!» «Старуха, ой, старуха, может, возьмем ее к себе? Хоть она и с изъяном, но жалко будет, коли последняя собака на земле вымрет». «Как бы она восьминогая была», — вздыхает старуха. «Ладно уж, пожалеем эту уродину на 4 лапах». И взяли они собаку к себе. Ничего, привыкли к четвероногой. Она им дом охраняла, со стариком на охоту ходила. От нее и повелся род четвероногих собак. Старику со старухой нужно спасибо сказать, а то бы собак и вовсе на земле не осталось.